Так, получится еще одно видео. Едем мы обратно. Это рапс. Сейчас подъеду, посмотрим, что там. Наехал на полынь где-то. А вот полынька. С машины выхожу, сразу уже запах полыни. Ну-ка. О, хорошая, можно уже даже нарвать полыньки. И в баню, и положить пчелкам. Давайте пройдемся. Одним глазом взглянем, что у нас творится в полях. Сейчас зайдем, посмотрим. Ох, тут трубы разошлись. В канаве воды и немного. Идем. Вначале тут, конечно, совсем рапс грустный. Сейчас мы пройдемся здесь по горбику, где он получше. Взглянем. Здесь, конечно, что это за рапс? Проплешины. Ветерок немного дует. Вот, пчелки над головой уже летят. А может и не пчелки. Смотрим по рапсу. Гул есть. Гудят. Кто-то здесь бегает по земле. Наверное, ящерки. Пчелы гудят. Так, смотрим. Вот здесь. Ну, почти по грудь. Вот здесь высота рапса. Вот где он получше даже будет по грудь. И стебли вот более-менее такие. В общем-то, не так уж все и плохо. Пчела сидит. Вот летает. Гул здесь прекрасный стоит. Вот это дело мне нравится. Нужна погода. Будет погода, будет замечательно. Вот везде пчелки. Пчелки гудят. Вон. Видите, сейчас резко сделаем. Что-то резкость не хочет. Вот. Бутоны еще есть. Распустилось не все. И еще не травили рапс. Я думаю, это нас ожидает очень-очень вскоре. Отлично. Вот здесь по шее у меня все это дело. Где-то пчелку сфокусировать бы. Все они везде гудят. Но где их снять, непонятно. Так что вон, видите, как далеко. Ну, здесь гектар 120, я думаю. Вообще как бы 100. Ну, примерно, я думаю, может даже 120. Вот. К нам никто ничего не вывозил в этом году. Шмелек маленький летает. Так что рапса полно. Сады цветут. Осталась погода. Все. Это меня порадовало. Что хотели, мы посмотрели. Ройка никакого нету. Не попался. Но опять же такой погодой. Тут еще только третий день. Да и то какой третий. Да сегодня вообще не было дождя. Предыдущие дни там по 3-4 часа была хорошая погода. Остальное гроза, дождь. Какой может быть рой? Вот. Ну все. Всем удачи. Всем пока. Это была Майская деревня.